Tagad jāizšķitina te ir visiet šitā cauri. Tagad mēs atrodamies centrā. Es atvainojos, kur jums ir biļetīte? На ручку надо ложить. Ну? Где вы там?
Вот тут, ну, тебя, А где Настя? Какую интересную лестницу спускать. Вот, А где Настя? вот здесь. Ну-ка, лестница. Такая в углу. А ты заходи, увидишь. Сейчас найду. Должно быть по-другому. Иди вовнутрь. Nu, давай лайк лejā un ejam tālāk. А, вот Pēc ejam tālāk смотри, она ēniņa. спускается. Jau vajadzētu noslēgties no ēniņas. Не спеши только. Vispār mamma arī aiziet paņemt. Бабы. Вот интересная. Пошли туда? Давай. Мама, ты мама раз. Так, ты надо переходить. Ну да. Ну, бейт, мама. Надо крепче камеру держать. Можешь. Только иди по краю лучше. Сереж, что-то у тебя, вечно, где ты идешь, там везде все ломается. Вчера качели сломал, сегодня сетку сломаю. Ну, тяжелый сильно. Давай. Ну пройди, Настя. Где? Ага. Может, кататься надо? Мне тут нога все время застревает. Посередине иди. Ну, пошли. Здесь, может, кататься надо? Не спорю. Нет, кататься здесь не надо. Не, Настя, я по другой пойду. Так пойдешь? Не, так не прокатишься, я просто пошутила. Тогда снимайте меня. Снимаем, снимаем. Как ты пойдешь, да? Во, как хорошо. Во-во-во. О, как А я пойду по этому. ты- И кто быстрее? Ой, ты быстрее. Ой, Ой, здесь как жордочка, как шорчем только ладить. Только курочкам лазить, да? Ну, как это спускайся к нам. жордочка. Что, здесь спускаться? Да нет, я туда пойду. Ты не спустишься туда. Да я знаю, я прохожу тут. Камерник. Вон коняшки бегают. Видела? Да. Еще там, смотри. Да. Снимай зачем-то. Надо так. По технике безопасности. Камерщик. Камешек. Где наша? Ты где? Наташа, ты где? Наташа, я тебя вижу. Можно мне к тебе? Ну иди туда. Нет, Здесь ты не пройдешь, вон там. как поднималась, так опускай. А ты куда пошла? Ну вот здесь она и пойдет. Камерщик. Я вижу. Ой. Ты думаешь, что ты одна не сможешь встречать тебя? Настя, встречать? Встречать? Я бегу, встречать. Все с вами ясно. Я так пойду. Вперед. Можно спуститься уже в другую сторону.
И я иду, лезу. Только что я тут была. Ой. Ой. Ему ручку подай. Ты Не куда там не на. выйдешь, Серег? Почему это не Вот выйду? здесь выходить надо. Серег, там не выйдешь. Там тупик. Давай, бегай. Пройди там. Где? Вот тут. Пойдем? Сергей. Пойдем. Пойдем. Куда ты пойдешь? Мама, там Сергей будет со мной лазить, да? И будет он снимать. Давайте я вам поснимаю. Папа, погоди. А ты потом выставишь? Саш, Ты потом выставишь? Сергей, ты потом выставишь это видео? Сергей, будем в лабиринте и в Наташу искать? Наташа, ты будешь это успеть? Не выбери меня на бегу. рыбка плавает. Пойдем в лабиринт. Пойдем.
Дай мне попить. Попить дайте мне, пожалуйста. Что, мы пошли, пускай он пьет. Так, Будешь чай? пожалуйста, ходи первая и прячь.